Привет! Да как ты? Привет, Лев, я рад, рад тебя. где ты взял Ibanez? Так и купил. Это Ibanez или все-таки Корт? Они, Конечно, ибанас. Они очень похожи. Ibanez а родной? Ibanez а родной или китайский? Не, родной, родной. Я китайских даже не нашел. Молодец, молодец. Ты умничка, хорошо. Цель... Ты в военной форме сидишь? Я в военной форме и сижу, и работаю в военной форме, представляешь? А ты этот какой-то военный начальник? Какой-то военный начальник, я да. Реально? Начальник юридического отдела Белгородского городского военкомата. Хочешь? Реально! Хочешь к нам? Я? Ну не я же, я уже здесь. Я не могу сказать, я... что я хочу туда, где я уже нахожусь и службу несу. Рад. А я, я же. Вы же не против, что я на ты перешел? Я не против. 18 лет есть? Мне 22. 22. Ну, видишь, уже и годен в службе-то строевой. Да. Ну, только есть со мной одна проблема. Я вот я человек невезучий. Со мной, вот куда я не попадаю, все время э, люди жалеют, что меня взяли. Вам, Поэтому... вам явно надо к нам в армию. Это много изменит. Вот. Думаете? Абсолютно. Ой, блин, ну вы, конечно, за Вы за Ну, значит. поэтому меня начальник сюда и усадил и говорит, что вот ты, так сказать, на язык скор, на разум быстр. Давай, социальные сети вполне годятся для того, чтобы вербовать а новобранцев. Потом возьму, и украинцев в плен. И что? Так это же хорошо. У них все станет, почему? у них все станет плохо, когда тебя возьмут. Пелен. Ты же куда не попадаешь, везде же плохо становится. Ты же хочешь, чтобы стало плохо нашему Нет, заклятому если врагу? Нет. Если серьезно, если не, почему заклятому? Что это сразу заклятому? Ну а так как? Берите? Они бомбят наши города, едят малолетних русскоязычных детей. Ну, так, что? И, конечно, так и, есть, конечно, ну, оно так и есть. Я с вами обсудил, Так я, это я же говорю, а ты попадешь к ним в плен, и у них все станет плохо. Я даже слышал, я даже слышал, что они реально детей варят в кастрюле. Кастрюля. а потом вот подают, С головы снимают. С головы снимают и варят детей. Реально? Русскоязычных только же. Обалдеть. Младенец рождается. Младенец рождается. Вот только появляется на свет. Они сразу проверяют, русскоязычный или младенец, как он кричит, как он отвечает на лозунг их «Слава Украине». Если не говорит героям слава, то все, сразу, значит, русскоязычный, все, в суд. Понятно, понятно, ага. ага. Но я говорю, то есть, поэтому, видите, а вот эти вот, я извиняюсь, да, конечно, либерасты, вот, да, да, помню, правильно, правильно. Не могу, кто вот это вот все, они же не понимают. То есть я считаю лично, что Владимир Владимирович нас по, по правильному пути ведет. И правильно. вот надо... Я тоже. Он же сразу сказал, мы в рай попадем, а они просто помрут. Ну конечно, оно так и есть. Вот. Но в рай же ж а... лучше попасть, правильно. Да, вот. Я абсолютно... И они сейчас еще смеются, что... Там про этот курс, Курск, вот, ну, не понимают люди банальных вещей, что. Кто смеется про Курск? Им... А ну давай поймем. Ну, ну, а ну давай поиминам, я... кто смеется про Курск. Украинцы, я имею в виду. Так ты же сказал, украинцы. либерасты эти, извините, за выражение. Или Не, либерасты, они вот против войны, я говорю, а. что, извиняюсь, спецоперации. Спецоперации, mm -hmm. да. То есть никто это войной не называл, начнем с этого. Ну, я вижу, ты человек во всех отношениях положительный. Поэтому давай я тебя приглашу к нам. Сейчас я возьму mm -hmm. только повесточку от нашего. Начальника подписанную, так что я уже не тратил время. 22 годика тебе уже, парень, ты правильный. Мыслишь, в нужном направлении. Блин. Роман Васильевич, ты мне повестку не оставил. Они а есть, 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 есть. Есть. Давай. Как тебя зовут? Значит, завтра нет, а вот где-нибудь в понедельник на госуслугах. У тебя сразу появится информация, билетики в Белгород. Ну, то есть, да. хорошо. Я просто вопрос... Э... Что, вопрос. Ну, Какие, я могут личный... в... Какие могут быть вопросы? Я вижу, ну, ты ну, человек нет. патриот. Ну, да. Гитару, а, с, собой, патриот, гитару патриот. с собой можешь взять, конечно. Да? Серьезно? Ну, а чего бы нет? Я Будешь понял. песню петь а... сначала «Я русский»? Ты же знаешь, что ты я, я реально шамана слушаю. Ты ну чё, так давай, давай, включи. Да, давай вместе камеры, послушаем. То, давай то, вместе то, послушаем. Давай проверим, я, так я, сказать. Не-не, я... Твои... Я не, давай твои способности проверим вживую. Блин. А... Я подожду. Тяжело, а просто. Я правда мне именно лень играть. Ничего, сейчас. ничего, я подожду. Но ну, мне же надо понимать, кто будет заниматься морально-психологической подготовкой бойцу. А будешь плохо играть, я тебя на передок отправлю. В окоп. Даже если так, за Россиюшку. За свободу, Я... до конца, правильно. Да, конечно, Молодец. Конечно. За наших мальчиков. Господа, Слава. офицеры, ну и так далее. Да. Ты в каком зв звании сейчас? рядовой? Я, ну, получается, да. Получается, ну, военную да. кафедру, может, какую-нибудь заканчивал, военную учетную специальность имеешь. Нет, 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 такой. Я только музыкант. Только на. на, на... На Дуде и Греции. Значит, я ну, жду, бери свой ибонез, и я слушаю внимательно. Внематочно тебя ну, слушаю. Ну, ладно. ладно Вниматочно тебя слушаю. А потом выписываем повестку. Нет, я не могу. Я, я без трусов сижу. Я не могу встать. Вы представляете, как, какой срам будет. Ну, я отвернусь. Ладно, отвернитесь только. Честно. Я отвернулся только честно. Только честно. Вы отвернулись? Да, уже все? Да, я взял гитару Уже без трусов сидишь, дрочишь, небось, да? Ну, не... зачем вы так про меня? Ну, смотри, мне буду проверять Владимир Путин Блин, сейчас Молодец Я написал Ну, это хорошая, кстати, песня Мальчик молодец, я считаю Ну, так я что, ж, против, что ли? Ну... Политик, лидер и... и пиздец, и боец, что? И и, и боец. Хм, ладно, послушай другое. Да ну, что-то. Ну, наш, да, лидер, как бы, вот. Ну вот, что-то не, не получается, я не знаю. В смысле, у тебя даже Китай... эта песня не получается? Китайские, китайские, банки, походу. Ты песню мне сыграй, про, так сказать, русские. Я русский? Я русский. Сейчас. Сейчас. Я знаю. Подождите, отвернитесь еще раз, пожалуйста. Я, я знаю, как ее сыграть сейчас. Я просто подключу. Ты хочешь мне включить ее. Хорошо, давай, отвернусь. Нет, я включу Я отвернулся. Я отвернулся. Пожалуйста. Да, пожалуйста, Ладно, пожалуйста. не поворачивайтесь, пожалуйста. Не поворачивайтесь. 300 ну, не лет. Мне твоя голая задница нужна. Это не скрепно. Готов? Да! Ну давай, да! давай, давай. Да! Владимир Путин, да! молодец. Это другая песня. <рес> Давай, я русский, я рожден от овца. <рес> Молодец! Угу. Понимаю. Молодец! <рес> так это другая песня. Ну я, ладно, вот это я русский, я не учил пока еще, честно признаюсь. А это ты выучил, я так понимаю, да? Это выучил, да. Это, Это ты был, выучил. Даже да. не знаю, может тебя взять в хор Александрова? Есть такой? Да. Ну, можете, ну, то есть я Краснознаменный не знаю. Краснознаменный фон, фонд, фон, господи, хор э, армии и флота, особенно Черноморска. Я боюсь просто идти пока. Ты боишься Черного моря? Конечно. Или хора? И Ансамбль моря... песни и пляски имени Александрова. Кого? Александрова. Блин, я... Ну, это что? Что там надо петь-то хоть? Ну, как что? Владимир Путин, молодец. Ладно. Ну, такое... Ладно, не давай не знаю. мне свои данные, короче говоря. Надоело это все. Проверим, значит, Запи... проверим твои э, способности уже, так сказать, по прибытию. Э, записываю адресок. Город Герой Белгород, улица Губкина 1. На КПП смот скажешь сержанту, что ты к полковнику Бондаренко, Степан Андреевичу. Uh -huh. Записал? Uh -huh. А теперь И давай. Тоже... Mm. Uh -huh. Ты меня пытаешься обмануть, да? Или это ты просто не, рад нет, тому, нет. что родине пойдешь служить? Я волнуюсь, но только не, пожалуйста, не хочу украинцам в плен, чтобы они меня съели. Не, ну но это тебе уже как, как служить будешь. В я тогда не пойду никуда. Это от тебя зависеть будет. Ты не попадай да? в плен, гранату с собой носи. А как я на срочной службе в плен вообще должен попасть? Тебе 22 что... года, какая срочная служба? Мы с тобой контракт отпишем. У нас... Какой контракт? У нас, подписыв... У нас подписывается контракт, и выплата первая же по контракту 2... 3 миллиона 100 тысяч рублей. Реально? Да. В течение двух недель после подписания контракта ты получаешь эти деньги. И потом ежемесячно в зависимости от твоей военно-учетной специальности от 200 до 400 тысяч рублей. Ну, я не знаю, я не готов. Ладно, год рождения, говори. Уже все равно я записал, уже повестка выписана. Все равно ехать придется. 07, 03. Угу. 2001 года. 2001. Ну, адрес не надо, это система сама выдаст. Ладно, значит, в понедельник заходишь на госуслуги. Видишь вот эту вот повесточку мою. Подписана она полковником Роман Иосиф Шушкевич. Реально? Да. И я тебя жду, я в течение, б... жду тебя в течение двух я недель. Умираю. Ну так не умирай, готовься, готовься, поднимай гитару, пока. Потом мы тебе дадим лопату и гантели. А вы почему, кстати, не на фронте? Я в военкомате работаю, мой фронт уже закончился. А я тоже хочу в военкомате. Ну, это мало ли что ты хочешь. Побегаешь с мое по полям Украины, потеряешь там части тела. Еда по, по полям Украины, реально? Ну конечно, не зря же я подполковник. Я танкист. Часть, часть меня осталась там, удобряет украинские земли. Вот побегаешь после ранения. Побегаешь после ранения, все увидишь. Вот приедешь мы с тобой познакомимся. Обнимемся. Ты, значит, споешь мне песню про Путина. И все. В учебочку, в учебочку, сынок, в учебочку. Давай Леша, давай, Леша, до встречи. До скорых, волнующих встреч. И вам. Дегенерат. Просто дегенерат. Ну пускай їде, спрашивает полковника Шухевича Романа Иосифовича. Роман Иосифович, генерал армії УПА, он вас буде питати в Білгороді. Да вас, вас буде шукати. А якщо не буде, то подполковника Бондаренка Степана Андрійовича. Нехай шукає. Там він напоється в тюрмах ФСБ. Ой напоєць. Наспівається. Так, що просто треш. Нехай співає. Так, друзі мої, не забуваємо заохочувальна відзнака за найбільші три донати на Збройні сили. Ось це, цей чарівник Ель Путін-Хуйло. Будь ласка, не залишайтесь байдужими, допомагаємо ЗСУ і отримуємо на перемогу з логотипом каналу. с підписом вашого блогера, не знаю, чи він потрібний вам цей підпис чи ні, але він є. А я зараз до вас повернуся.